Я не понял, чего никто не танцует, а? Так много девушек хороших. Мама, держи меня трое! Ульна! Потанцует. Я не понял. Ты что мне, голубому брету, танкисту-подводнику, бронетанковой кавалерии отказываешь? У страха нету человека вообще. Да ты глянь на меня! Гляди быстрее, это же скотно! Да глянь на мои батоны! Глянь на мои плечи, ты видишь? За ними 10 прыжков с парашютом! 11-й затяжной! Страшно затяжной! Парашют не раскрылся! Разбился я в лепёху, в коровью. От неё и самортизировал. Врачи меня по частям собирали. По элитным частям. Я не понял. Мы еще до сих пор не танцуем? Да ты что, меня боишься? Ты что, меня, старика, боишься? Я же одет. Без 5 минут дембил. Я уже 2 года по горячим точкам Африки. Я не понял, а? Я тут вообще кенгуром прыгал, она сидит, а? Ты не смотри на рост. Ты смотри на уровень подготовки. Эх, мама моя! Глянь на мою гирю, а? А, одним ударом 5 кирпичей. Ха! Кровь. Ну, естественно, а в пыль. Зубцы на кремлевской стене видели? Моя работа! Я не понял. Мы что, еще до сих пор не вальсируем? Я сейчас уже в танго перейду практически. Я не понял. Меня на шансы знаешь, как уважают? Калюня, говорят! Эх, Калюня! Это не меня ласково. Извини, я не представился. Держи краба! Держи сильнее, а! Меня Серега зовут. Ты не смотри, что начальство Колей кличет. Серуня звучит не ласково. А я ласковый, понимаешь? Хочешь? Через бедро кину. А хочешь через голову, мне все равно. Улетишь, обещаю. Я не понял, ты что, выше меня, что ли? О, блин, кадр! Я танцевать хочу! Я танцевать хочу! Господи! Зачем мне это все надо, а? Иди за мной. Дочь! Солдат ребенка не обидит. Я не понял. Ты что, музыку заказывать не будешь? Ты под какую музыку летать любишь?
Я под Ленина. Солист группы «Быдлос», знаешь? Отвалю потихоньку в калитку. Зинуля. Извини, ты не представилась, тебя как зовут? Мне все равно, у меня Зина любимое имя. Ты мне телефончик свой не пиши. Я ж читать не умею. Зинуля! Эх! Парень молодой, молодой. Я не понял, что я один горцую тут, а? Я сейчас по рукам пойду, серьезно, я не понял. Зинуля, я промахнулся, честное слово. Дочь моя. Любил ли кто тебя, как я? Что я тебе хочу сказать? Вот выпишут меня, Зинуля, я вернусь. Ты только жди. Балтийцы не обижаются, балтийцы мстят. Ты окружена, Зинуля. Мертвое море, знаешь, я убил. Зинок. Я же говорил, я молодой, но очень перспективный. Гляди, Зинок. Эх!